Целый век мы сидим на стене, не спускаясь ни вправо, ни влево. Нам так даже удобно вполне. Под ногами земля, сверху небо. Бродят люди и кошки внизу, парят в небе уставшие птицы. Белки бегают по колесу. Ах, как хочется облокотиться! Вот бы дерево выросло враз и свои подставило ветки. Отыскать дупло или лаз, или спрыгнуть, как с табуретки. Ощутить росу всей ступней, запах дыма, округлости бревен. Видеть радугу прямо над рекой. Как чудесно мир этот устроен. Только мы сидим на стене. Мы боимся смотреть вправо, влево. Что там? Лестница? В этом не быть не может. А как же небо?